Привет, и это вторая часть. Прошу вас, если вам понравится видео, поставить лайк, потому что вам не сложно, но мне приятно. Мы начинаем. Кто не забыл, этот сериал называется ЛПС Поезд. Мы начинаем. Ой, ладно, я уже поиграла и реально что-то спать уже хочу. Посплю, пожалуй. Телефон положу пока что на столик. О, боже мой. Все. Так, сейчас заблокируем, чтобы никто не залез туда. Потому что это моя собственность. Тоже спать уже. Ой, боже, хочу. Тут есть одеялко, сейчас вытащим. Ой, кстати, интересно, чем мы вообще остановились. Ну ладно. Ой, божечки. Сосед спрыгнул с второго этажа. Да, наверное, курить пошел, как все обычные люди. Курить? Серьезно? Ну, не знаю. Кстати, мы уже будем отправляться или так и будем стоять? Ну, мы уже отправляемся. Можешь посмотреть в окно, я потому что уже увидел краем глаза. Так, ой, божечки. О, мы реально уже отправляемся. Да и тем более курить это вредно. Да ему, наверное, может ему там 20, 27. Он уже взрослый, и он сам следит за своим здоровьем и так далее. Ну, хотя да. Пусть идет куда хочет. Что-то трясет, что-то подтряхивает немного. Ну да, немного подтряхивает. Господи, ё-моё. Я к себе на этаж, пожалуй. Что-то, да. Божечки, вы можете не орать, пожалуйста? Может, спать хочу, еще одеяло выкинула из-за вас. Никакого землетрясения уже нету, и вообще землетруски. Уважаемые пассажиры, уже 20:52. Скоро будет сонный час. Пожалуйста, в это время вы не спите до 21:40, пожалуйста. Если мы заметим, что вы спите, вы будете даже добираться до своего точки назначения пешком. Что? Чего? Кошмар просто. Это реально какой-то эконом-класс, а не бизнес. Где там вообще мой телефон? Он упал вообще. Спать не дают. Да какой спать? Уже тем более скоро ужин будет. А что? Ой, божечки. Ой, спать не дают. Если дают, знаешь, в туалет пойду схожу. Это я тоже, наверное, в туалет пойду схожу. Все. Ну класс, все меня бросили. Ну ладно. Раздвину шторы, пожалуй, чтобы светлее как-то было. Хотя у нас все равно есть вкупая свет. Спать не дают, блин. Ну что это за поезд вообще? Что это за купе такое? Ой, божечки. Ну, чем ты занялся? Да, здрасте. Тебе можно с тобой, Светка, посижу? Да, конечно.
пообщаемся, хотя бы телефон я спрячу пока что. Так. А, кстати, тут Дима еще даже не приходил? Да, я его не видела, он еще не пришел. Да, конечно. Ладно, как тебе там? Кто ты? А, кто я? Я ламинат, я чумбрик. Я, короче, забыла, как его зовут, но теперь вот это Алекс у нас. Ну что ты, Алекс, какие ты знаешь еще шутки? Или какие-то истории? Больше мне шуток нету, но я могу рассказать историю одну, которая мне произошла. Пока он рассказывал, прошло 30 минут. О, уже и ночь настала. Сколько там времени? Сейчас гляну по телефоне. Так, сейчас у нас... О, уже 21:38. О, уже ложимся спать. Ой, кстати, вообще не видно, что мы даже едем. Угу, там просто полная темнота. Ой, божечки. Я думаю, уже нужно расходиться по кроватям и ложиться спать. Так, моя одеялко. Ой. Все. Всем спокойной ночи, если вы ложитесь спать. Ой, божечки. Все, спокойной ночи. Уважаемые пассажиры, вы уже можете ложиться спать, так как уже 21:39. Мы пока что будем ехать в сонный рейс, в ночной. Можете уже ложиться спать. Спокойной вам ночи. Ой, а мы же даже не ужинали. Кто-то сказал, что мы еще не ужинали. Вот вам, пожалуйста, ужин. А, да, спасибо, но двое пассажиров не будет, так как одна спит, а другой куда-то ушел из купе. Мы не знаем, где он сейчас. Я его тоже не видела, простите, но да. Это ладно, давайте мне вот это. Мне, в принципе, не без разницы, что. Я же хочу поесть, реально спать, ну сколько можно. Ну, то, что она заказала. Спасибо. Пожалуйста. Пассажирка сверху. Вам нужен ужин? Алло. Да не будите ее, она спит. Ладно, не буду вас будить. Да, я не буду ужинать. О, да, вот это размер в самый раз. Это ж мой 39-й. Ладно. Позовете, когда он придет. Может, он будет ужинать. Там, наверное, придет тогда уже, когда все будут спать ложиться, потому что уже ночь на дворе. Ладно, давайте спокойной ночи. Спокойной ночи и вам. Как вас зовут? Так я же вам говорила. Ну ладно, спокойной ночи. Спокойной. Ой, так, телефон положим в сумку. Ой, это тоже буду ложиться спать сейчас, сука. Одеялко. И уляжемся. Божечки. Божечки, господи. Ну, я тоже уже буду ложиться спать. Скоро, наверное, свет выключат. Хотя не знаю. А, кстати, вы будете ужинать? Не, я же спать реально хочу. Хорошо. Николаевна!
Да, шо, вы опять забыли мое имя? Вот называть меня получится. Да, мы не будем кушать, заберите. Ладно. Ой. Ну, знаете, то, что уже завтра будет у нас завтрак. Да, мы знаем. Вы точно не будете? Да точно, спать реально хочу. Ладно. Позовете меня, когда будете выключать свет. Да, хорошо. Ой, божечки. Одеялко. Хороший. Ой, все упали. О, когда я уже вернулся, уже все спят. Ой, ладно. Я тоже уже буду ложиться спать. Так, покрывало. Ой, божечки. Что это было? Господи, что случилось? А? Ой, божечки. Ой, простите, пожалуйста. Всем. Я просто покрывало расправляла. И все. А так все, спокойной ночи. Не спать. Ну круто, всех нас разбудил. И вообще, я лег спать. Ну кошмар просто. Ой, божечки. Я уже без подушки справляюсь спать. Кошмар. Эй, одеялко, блин. Я вот так вот наперекосяк ляжу. Ты что я так люблю? Фу, кошмар. Ну ладно. Я уже буду ложиться спать. Николаевна, можете пройти? Ой, да, что вы хотели? Вы можете уже свет выключить? Мы уже все тут ложимся спать просто. А, хорошо, да, конечно, сейчас выключу. Все, спокойной вам ночи. Да, спокойной ночи. Так, они все заснули. Надо тихонько зашторить шторы немножечко. Так. Чтоб никому ничего не мешало. А? Тихо, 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 тихо. Что? Мне показалось, что тут кто-то был. Ну что, шторы задвинуты? Ой, ладно, наверное, Джессика или... Короче, кто-то, наверное, из ребят задвинул. Все. Спокойной всем ночи. Ой, божечки, что-то мне в туалет как-то хочется. Ой. Сейчас возьму свой телефон, чтобы скучно не было, и пойду. Ой, телефон потеряла. Пока все спят. Тихо. Ой, я не хочу спать. Я пойду покурю. Но все равно делать нечего. А? Ой, божечки. А где эта Джессика? Сумка я вроде бы есть. А где она, неизвестно. Ну ладно. Прошло 10 минут. Ой, божечки. Мне рано ложиться спать. Пожалуй, еще телефон посмотрю. Просто так.
А что это за звуки были? Ай, ладно. Ой, господи, как шумно. Ладно, я уже буду ложиться спать. А? Джессика, ты что не спишь? Ой, мне спать как-то не хочется, поэтому я там на телефоне сидела. Но я уже ложусь спать, все, ложусь. Ой. Спокойной ночи. Да, спокойной ночи. Ой, боже. Ой, божечки. Вот что кошмар. Господи, Дим. Что происходит? Ты что? На стол залазишь? Серьезно? Кошмар, ну вообще понаехали пассажиры. Трэш. Ой, божечки. Ой, я посмотрю в окно, что, наверное, задвинуто. Может, что-то увижу там. Потому что что-то спать не хочется как-то. Так, все вроде бы спят. А? Ты что не спишь? Ой, Кристина, я просто не хочу спать. Я тоже не хочу спать. Можно с тобой тут, у окна постоять? Да, можно посмотреть. Сейчас покрывалка и все. Так, нужно зайти проверить, как там мои пассажиры спят. Вы что не спите? Кристина? Что? Ой, здрасте, Валентина Николаевна. Здрасте. Вы что не спите? Уже 21:32. Спать не хочу. Завтра я вам лучше советую спать, потому что у нас в поезде подъем в 7 утра. В 7? А чё так рано? Ну, не знаю, я ничего не могу сделать. Это так по правилам нашего самолета. Ой, поезда. Понятно. Ладно. Ой, божечки, уже все, я ложусь. Я тоже. Спокойной вам ночи, Валентина Николаевна. Вот так. Я на подушечку лягу. Спокойной вам ночи. О, нет. Нет, на меня нападают титаны. Ой, божечки. Что это было? Что случилось? Господи, боже мой. Господи, Дима, вы задолбали. Можете, пожалуйста, заснуть и все. Дима! Ты что ты меня будешь? Что еще на полу? Не скидывай меня. Задолбаюсь. Поспать не дают. Да. Трэш, конечно. За что нам такой пассажир? Ой, да, трэш, конечно. А, кстати, Джессика, что ты не реагируешь? Я спать хочу, поэтому мне пофиг на все происходящее. Ну понятно. Так, шторки задвинем. Доброе утро. Ой, уже Кристины нет. Ой. Дима куда-то ушел. Ладно.
Раздвинем уже шторы, пожалуйста. Ой, божечки. Все. Сейчас включим свет. Сейчас свет включим. Эй! Где свет? Не поняла. Николаевна! Валентина Николаевна! Ой, да что вы хотели? Она просто только что проснулась. Сейчас только 7 утра. Да. Ну, где свет? Забыла сказать, что у нас и в поезде выключает свет. Ой, божечки. Понятно все. Поэтому пока что посидите без света. Ой, ладно. Моя сумка! Где моя сумка? Мою сумку украли! Ой, господи, что за оры? Что здесь происходит? Мою сумку украли! Кристины нету, Димы нету, где они все? Спокойно, спокойно, Кристина в туалете. Когда я шла, я видела, что она туда заходила. Когда я шла к вам. Господи, там же был мой телефон. Это же моя сумка. Это же мой телефон, мои деньги. Спокойно, спокойно. Сейчас поезд остановится, мы вызовем полицию и найдем вашу сумку. А вы не видели Диму? Где проходил Дима? Не, Диму я не видела, но я видела, как он куда-то выходил на какой-то там... Я видела, что он куда-то пошел, но куда я не знаю. Спокойно, сейчас все найдем. По видеокамерам сейчас посмотрим, что было ночью. Спокойно, сейчас все посмотрим. Это мой телефон, сейчас по видеокамере посмотрим. Типа это у нас видеокамера. Так. Никого не разбудить. Божки. Ой-ой-ой. Что это было? Ой, ничего, наверное, показалось. Божечки. Какая вкусная сумка. Заберу себе, пожалуй. Вот у меня телефончик. Телефончик себе оставлю. Когда будет остановка, выйди. И все. Что? Все понятно. Что? Дима? Господи, какой ужас. Где он сейчас? Я сама не знаю. Господи. Тише, тише, тише. Теперь без телефона. Он стоил 6000. Господи, что происходит? Джессика, что случилось? Дима украл мою сумку вместе с телефоном и деньгами. Что? А где он сейчас? Я не знаю. Подожди, с моими вещами все нормально? Где я вещи оставляла? Нет. Моих вещей тоже нету. По видеокамерам это показывалось? Нет, ничего не было записанного. То есть не было ничего записано, а потом просто камера слетела. Господи. Я пойду умоюсь. Эй, Джессика, я с тобой. Ну, на этом я хочу закончить свою вторую часть сериала ЛПС Поезд. Спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки и всем пока. И ждите вторую часть, точнее третью. В третьей части вы узнаете,
где же находится этот Дима. И мы вернули сумку. Всем пока!